Здравствуйте, мои дорогие, уважаемые, как всегда, всеми обожаемые. Это мое приветствие людям. Сейчас хочу второе видео снять про чай Кудин. Вот такой целебный, натуральный. Он был привезен из Вьетнама. Я им уже очень так долгое время пользовалась. Я его употребляла для снижения давления. А сейчас, наверное, кто-то уже слышал, что у меня в декабре очень был сильный кашель. И вот весь январь я не могу никак выйти. Мне прям душу всю рвет, кишки выворачивает. Уже и ребра болят, и мышцы живота. И мне никак не... Вот решила использовать его, значит, в борьбе с кашлем. Так, сейчас зачитаем. Вообще-то чай Кудин для снижения давления, но также он обладает множеством целебных свойств. Он имеет мочегонное, жаропонижающее, бактерицидное действие. Он снижает артериальное давление. Это да, это я удостоверилась на личном своем примере. Могу порекомендовать. Благотворно влияет на сердечно-сосудистую систему, улучшает пищеварение, снижает уровень сахара в крови, является хорошим антиоксидантом, защищает организм от появления раковых опухолей и воздействия радиации. Он повышает тонус, бодрит и останавливает кашель во время простуды. Вот сейчас будем в отношении кашля узнавать, как это подействует, не подействует. Значит, здесь в рекомендациях 3-5 палочек чая заварить небольшим, примерно 100 грамм количеством кипятка. Ну, кипяток, естественно, не крутой. Немножко дать ему остыть. Вот эту полученную заварку, то есть как чай, завариваем, а потом разбавляем водой и пьем, как обычный чай. Ну, тут написано 3-5 вот таких вот палочек. Но это очень горько. Это я даже, наверное, раз 50 горчее полыни той же, если кто-то употреблял, знает. Такой пакетик. Вот здесь на вьетнамском. Очень порекомендую, если будете заказывать, можно заказать через сайты. Во всяком случае, раньше это можно было делать. Именно Вьетнам. Это скрученные такие листья. Сейчас бросим их в стаканчик. Заварим кипяточком. Он уже постоял у меня, чайничек. Сейчас вот накроем. Видите, эти палочки отдадут свои горькие свойства. Но вот этот вот стакан я выпью в течение дня. Результаты я вам сообщу. Результаты. В общем, могу вам порекомендовать. То есть я уже пробовала. А мы, как знаем, все очень горькое. Оно все имеет свойство уничтожать паразитов. А так как мы до конца не знаем эту всю флору, фауну, как она на нас воздействует, поэтому не будем их кормить, подкармливать, а будем бороться с этими всеми. Я не знаю даже, как их охарактеризовать. Ну, вредителями, скажем так. Всем здоровья, хорошего настроения и не болеть. Надеюсь, мои рекомендации пойдут вам на пользу.